Привет, меня зовут Катя, мне 20 лет, и я начинающий юрист. Бумагу я привыкла использовать только при создании договоров. Но сегодня я познакомлюсь с человеком, который может создать из бумаги маленькие чудеса. Я узнаю, как креативно можно избавляться от неудавшихся договоров. Привет, я Катя, а это моя мания я yeah, Крейзи Орегонистка. Привет. Привет. Меня зовут Катя. Меня тоже Катя зовут. Я хочу научиться делать оригами. Ты меня сможешь научить? Оригами – это древнее искусство, которое возникло в Китае больше, чем 2000 лет назад. Вообще оригами люди делают из чего угодно. Из вилок, из листьев, из водорослей нори. Но в основном из простой обычной бумаги. Я начала заниматься оригами примерно 10 лет назад. Все началось с того, что я услышала легенду. Можно сложить тысячу журавлей и исполнится любое твое желание. До тысячи я уже дошла. И мое желание исполнилось. Сделаем с тобой лилию. Нам надо сложить базовую форму двойной квадрат. Берем одну сторону и начинаем ее раскрывать. Теперь треугольник нам надо положить внутрь. Делаем то же самое с остальными частями. Это лепесточки для нашей лилии тихоньку запоминается. На четвертый раз уже да. Надо сделать его более объемным. Я уже почти мастер. В оригами все складывается из базовых форм. Этих базовых форм до 10 штук. Моя первая лилия. <свят> да, вот они такие. Любой школьник, студент или офисный работник может во время обеденного перерыва сложить что-то увлекательное для себя и порадовать окружающих. Бывают простые оригами, они бывают мокрого складывания. Есть модульные оригами, которым я в основном и занимаюсь. Вариант модульной кусудамы, она создана из модулей, их очень много, они одинаковые, и они складываются между собой как конструктор лего. Оригами смотрится в ночном свете очень хорошо. Сложим с тобой журавлика. А самая популярная фигура – это журавлик. Поэтому я предлагаю новичкам начинать именно с него. Там существуют определенные базовые формы, которые можно потом в дальнейшем модифицировать и получить другие фигуры. Мы складываем ну, точно так же почти, как и наш цветочек. Бумага, она имеет свой определенный характер. Некоторая капризная. А эта бумага какая у нас? А это вроде бы хорошая. Я считаю, что мои произведения, они несут какой-то определенный смысл, у них есть своя душа. Сделаем махающего журавля, такого как в легенде. Если держать его за голову и тянуть за хвост, он будет летать. Вау! Вот такое живое существо, которое имеет свой характер. Давай его оставим здесь на счастье. Может быть, кому-то как раз не хватило тысячи журавликов. У человека, который найдет, у него сбудется все мечты, правильно? А бумагу я оставляю тебе, чтобы ты еще больше творила нового. Сегодня у меня прошел день очень интересно и красочно. Теперь я точно знаю, что если на работе испорчу какой-нибудь документ, не буду выкидывать мусорник, а буду делать из него оригами. betz uh. mag wow. no